Всем привет! С вами Зачет ТВ. Сейчас мы находимся в торговом центре «Мануфактура», где проведем опрос и узнаем, насколько наши сумчане хорошо знают наш любимый город Сумы. Поехали! Что такое «Мануфактура»? Это торговый центр развлекательный. Это большая семья. Куда они ходят? Развлекательный торговый центр. Ну, это комплексный магазин, где, наверное, все можно купить. Торговый центр. Торговый развлекательный центр. Здание. Торговый центр. Дальше. Центр. Какой? Торговый развлекательный. Хороший шопинг. Ну, это у нас планета кино. Это кинотеатр, который находится в мануфактуре. То есть мы тут показываем фильмы, у нас пять кинозалов каждого кинозале по 100 мест. Также есть вид места. У нас 2D, 3D технология есть. Yeah! Uh, что есть такого вот в городе Сумы, которого вообще нет в других городах? Мануфактура. Я. Альтанка. Ламборджини. Люди. Мануфактура. <laughs> Альтанка. Интересно. Uh -huh. У нас все интересно. У нас самый лучший город. Job, Что было на месте мануфактуры? Uh, фабрика. Uh, суконная фабрика. Да, uh -huh. uh, какая-то швейная фабрика вроде бы. Uh -huh. uh -huh. Фабрика обувная фабрика. Вспомнил, сейчас суконная, нет? Суконная фабрика. Суконная фабрика. Uh, кто был основателем города Сумы? Чувак, народ, не знаю. А я откуда знаю? <свот> да нет, может, не надо снимать? <свот> Харитоненко? Я не знаю. <свот> Кто основал город Сумы? Кто что? <свот> <свот> я просто, я, я, я не сумской, я не украинец, я... А, я, я, ну, я... кого-нибудь, знаешь, кого-нибудь самого влиятельного человека города Сумы, какого-нибудь, не знаю, политика там, хотя бы кого-нибудь такого, человека значительного для города Сумы, знаешь? Да, Минаев. О, спасибо. Кондратьев или кто? Ой. Сейчас. Нет. Лушпа нет? Не, может Лушпа я сама не знаю, может правильно. Лушпа. и президент Тарас Григорьевича Шевченко. Тарас Гульба. Я уже все забыла. <реш> Кабзак. <реш> <реш> Думаю, мои. Ого. Три. Эх. Мне 13 минало, Ммм стидно зараз. E -e... Рідну стежкою йти тут же моя йти, Це я знаю з першого класу і. Імя дівчинки. є таке. E -e... На К починається? Ну, поможи вже повністю. Не можу. На К, на К. Катя. Ну не Катя ж называют. Екатерина. Екатерина. Катрина. дни, на дни Днепр широкий. Да, мне 13 й и і... за, за. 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 Хова... за. заповеда. За. Ревет на дни про широкий. Так, мне 13 минало И что там еще? А ну Сто... подсказывай. Нет, это не он написал. Вон. Mm -mm. Yeah. Mm -mm. Mm -mm. Ну и хватит <сорган> Ладно, два назвали, нормально а Катерина, Заповид и у всякого своя доля Сегодня с мы задали такие вопросы Что такое мануфактура? Мануфактура это большое предприятие На котором используется труд наемных рабочих А также применяется диверсификация труда Кто основал город Сумы? Город Сумы основал Керасим Кондратьев Что было на месте мануфактуры? На месте мануфактуры была суконная фабрика также был вопрос был про три произведения Тараса Григоровича Шевченко. Ну, это можно назвать э, «Дума моей думы», «Катерина и причина». Ну, естественно, много других произведений, которые он написал, могли прийти вам на ум. И последний вопрос. Что из такого, чего нет в других городах? Конечно же, это Украинская академия банковского дела, счет ТВ, э, Альтанка, стадион юбилейный, лавина торговый центр, но много-много всего другого, которое вы могли назвать. С вами была Юлия Ходорева, за счет ТВ с торгового центра мануфактуры. До новых выпусков! Ссылка на канал вот.